Всем привет! Видео Буде Ап. Реле задержки включения любых, ну на любых, а на, допустим лампочек попросил сделать на 12 вольт. Ось схема я намалю. Можно даже всю сторону убрать. То есть у нас есть сопротивление резистор на 100 Ом, 2 Вт реле, с зам, хорошо замкнутым и разимкнутым контактом и конденсатор. Можно использовать и как я использую. То есть у нас напруга идет через сопротивление. Через сопротивление недостаточно, так сказать, напруги, чтобы сработала катушка реле r Напруга заряжает конденсатор или ионистер. Так сказати, Піднімається напруга на конденсаторі, включає катушку, реле, реле включає контакти. Через контакти йде плюс до второго реле, і втаре реле зрабатує і замикає свої контакти. Можна поставити конденсатор і іоністер на втаре реле, щоб довше держало. Тобто це виключиться, конденсатор розрядиться. на катушку R1, катушка не подается, напруга, R1 реле выключается, а це R2 реле еще держит. Потом через там, пару секунд, 10-5 секунд, оно само автоматически, автоматически выключается. То есть таким методом с двойным реле и с двойными конденсаторами или ионистерами мы можем, допустим, управлять тремя лампочками. Потому что на R1 реле у нас два контакта. И на R2 тоже два контакта. Вот они находятся. Ионистер на 0,47 фарад. Они старые, конечно же, люшка 12 вольтового автомобиля. Сопротивление. Резистор на столом 2 Вт. Це просто пружинка з мі... змей мі... проводом, нам... проводом наматана. Стара рлюшка, я що в себе знайшов. Кстати, вона робоча. Одна контактна, один контакт на замиканні. Ну, можна зробити 2І. доже 12 вольтово побільше. Е, релюшка двухконтактна. Хорошо замкнутый контакт і розімкнута. Тобто, есть... изміюсь мої руки грязні. Короче, отак от вона працює. Все, сейчас мы попробуем подключить под что будет. Так, мы разряженный аккумулятор. На данный момент сейчас заряжается ионистер, чтобы поднять напряжение, чтобы включилась реле. А это реле включает здоровое реле на 12 вольт, и оно переключает свои контакты. Тут, конечно, есть замыночка какая-то, надо релюшку поменять, потому что она иногда зарабатывает, иногда нет. или пружина тут непонятно о сейчас включилась включилась и замкнулась контакты ну я лампочку не переключаю все выключилась сейчас опять заряжается ионистер кстати на ионистер на 470 тысяч мик... микрофарад ну ноль четыре фарада ну да аккумулятор... на о почел контакт за замкнулся все выключился сейчас заряжайся янистер о все выключился вот такая, короче, система. Там можно еще один ионистр добавить такой. У меня есть на один фарад, на один э, миллион микрофарад. Чиски там правильно я уже забыл. Можно подключить до этой катушки и будет ця релюшка выключится. А это еще будет держать. Еще раз схему покажу. Ну, если непонятно, можно в интернете найти. Вот так, схема выгляда. Всем пока. До следующего видео. Подробная конструкция в следующем видео.